После каждого швейного проекта первым делом я чищу машинку. Меняю иголки, складываю их в такую маленькую баночку и начинаю смазывание, очищение всех деталей нижнего челнока. Верхнюю часть я не трогаю, там у меня все аккуратненько и чистенько. Ее нужно откручивать, поэтому я этим не занимаюсь. После я заправляю заново, и машинка готова к новым свершениям. С оверлоком та же история. Я его чищу, но чищу не руками, а уже пылесосом, потому что эти мелкие кусочки никак не убрать. Прохожусь по всем узлам пылесосом и дополнительно щеточкой. Затем беру ватную палочку, смачиваю ее в масле, специально машинном для швейных машинок, и все готово. Убираю мелкие частички, заодно и смазываю все детали оверлока. Как же все-таки приятно работать на чистых машинках.